20-градусные морозы остались позади. Эпидемия гриппа пока обходит донецких детей стороной, но впереди традиционный для зимне-весеннего периода авитаминоз. А значит, детскому организму нужна поддержка в виде дополнительных витаминов. Губернатор Донецкой области Андрей Шишаский считает, что решение вопросов, связанных со здоровьем детей, откладывать нельзя. Он инициировал акцию по дополнительной витаминизации детей в дошкольных и школьных учебных учреждениях региона. Сразу хочу, конечно, сказать, что я Противник химических витаминов. Не потому, что я их противник вообще. Я, скажем так, противник выделения на это бюджетных средств. А вот по поводу питания и по поводу витаминизации посредством питания, я, так сказать, склонен скорее к этому решению вопроса. В суточном рационе питания детей и подростков, помимо мяса, рыбы, хлебобулочных изделий и прочего, в обязательном порядке должны присутствовать свежие овощи и фрукты. Свежие фрукты, включая в первую очередь яблоки, являются источником легкоусвояемых углеводов, Прежде всего это сахаров 9,5 грамм в 100 граммах продукта, которые в рационе питания должны составлять около 20% от общего количества углеводов. Поступление в детский организм достаточного количества овощей и фруктов, богатых простыми сахарами, клетчаткой, пектиновыми веществами и витаминами, повышает усвоение белков, жиров и минеральных веществ. Витаминизацию детей в Донецкой области планируют начать в марте. Основным продуктом будут яблоки отечественного производства, которые соответствуют всем стандартам ГОСТА. Яблоко как бы является и хорошим антиоксидантом, и противораковым как бы является средством и для детей, особенно как улучшение. Для пищеварения вызывает аппетит и улучшает пищеварение. Для проведения акции по приблизительным подсчетам каждому ребенку необходимо приблизительно полтора килограмма яблок. То есть для школьников и дошкаля Донецкой области понадобится около 700 тонн яблок, на которые из областного бюджета выделят порядка 7 миллионов гривен. Екатерина Павлова, первый муниципальный.